Приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за прямыми эфирами. И по пятницам встречаем Андрея Золотарева, известного украинского политтехнолога. Андрей Владимирович, здравствуйте. Добрый вечер. Спасибо большое, что нашли время. И вы, дорогие друзья, вам тоже большое спасибо, что пользуетесь суперстикерами, суперчатами, поддерживаете канал, оставляете вопросы. Формат эфира неизменен. QR-код, который видите на экране, там, это сервис, если работает, можно перейти и канал поддержать, и вопрос задать. С них начнем нашу сессию вопросов и ответов. А так, традиционно, клуб зрителей Шелеста, закрытый в телеграм-канале. И, конечно, открытое полностью сообщество YouTube. Там люди оставляют заблаговременно вопросы. Ну, а вот по ходу эфира, общения по ходу, это в самом конце, с чатом трансляции. Поэтому будьте активны. Давайте обсудим такие карколомные события. Ну, я не знаю, недели. В общем, сейчас как пойдет. Потому что на самом деле все тянется. Вот если ускорялись события, то сейчас опять вот это все растянуто, как по Трампу. 2 недели. Полнедели обсуждали смерть Порубия, и, как будто нет массы других вещей. 200-миллиардного долга страны, надвигающегося коммунального коллапса, соответственно, с ростом цен. Если министр энергетики продан, рассказывает о том, что подумайте, куда можно выехать за город, к этим таким прогнозам надо относиться серьезно. 250 тысяч дезертиров, СЗЧ, то, о чем 150 тысяч уголовных дел. То есть можно так перечислять, но все обсуждают смерть экс-спикера, как будто нет ничего другого более важного. Такая шоу must go on. Ну, как обычно, все в украинской политике. Да. Обсудим, конечно, и мировые тренды, как эхо Пекина, обсудим обязательно. Формат эфира простой. Чат-трансляции, опрос, в конце подведем итоги. Закончится ли война в этом году? Да, нет, уже все равно. Если Зеленский поедет в Москву, то да. Андрей Владимирович, как бы вы ответили на этот вопрос и какой бы вариант выбрали? Я думаю, что не закончится, пока предпосылок, и учитывая парижский саммит коалиции желающих, но не могущих. Вот, у меня большой скепсис. Да, казалось бы, Трамп, по-моему, и Уитков были убеждены, что уже о чем-то договорились, и вот давайте двигаться, но, судя по тому, как спустя 20 минут Уитков вылетел со встречи, судя по всему, произошел очередной кульбит. Это, скажем так, трусковецкая школа дипломатии. Мужчины, хозяева своего слова, слово дал, слово забрал. То есть ничего удивительного нет. Но мировая политика так не делается. Обычно все-таки полагаются на то, что ведь не возражали Трампу, да, и Трамп и Уитков восприняли это за чистую монету. Но в Париже услышали совершенно другое, то есть что обмен неравноценный и так далее. И это, собственно, внесло сумбур. В результате все свелось, как Трамп обвинил европейцев в лицемерии, в том, что они покупают индийское дистопливо, которое делается из российской нефти, то есть, и так далее. Понятно, тут многие это отнесли насчет Фица и Орбана, но отнюдь. Но итог, война продолжается. Путина это вполне устраивает. То есть, как бы мяч не на его стороне поля, то есть это же не я, часть проблемы. Это вот, смотрите, европейцы, это Зеленский и так далее. И вот так получилось. Ну, а гарантии, да, о гарантиях заявили 26 государств. Но давайте вспомним то, что Зеленский привозил 26 договоров о гарантиях безопасности. И где они? Ну, Эта погодите, песня хороша. эти Да. гарантии, о которых говорили в Париже, Андрей Владимирович, их должны парламенты национальные ратифицировать. Это тем более, как вы себе это представляете, если сейчас впереди избирательный цикл движется, 26-27 год, вот по Британии прогнозируют, что партия Фараджа может взять 400 мест в британском парламенте. У Фараджа не мрут, как мухи, как в АДГ.
Германии? Нет, ну, дело в том, что там же есть и другая статистика и по другим партиям, и, по крайней мере, там, судя по тому, что большая часть этих людей была уже в таком преклонном возрасте, и это депутаты же разных советов. Но у нас, если помер депутат сельрады или райсовета, никто, ну, не напрягается. А тут да. Получился такой информационный посыл, который полетел всюду, что, дескать, ну, мор какой-то напал. Ну, и за этот же период умерли депутаты, ну, представлявшие другие партии. А, Поэтому пропустить все через парламент, это будет еще тот цирк. смотрите, Учитывая тут же какой рост момент? поддержки правых Тут в же какой Европе. момент очень важен. Если войну не остановить сейчас, то дальше будет еще хуже. Сегодня, А, опять-таки, мы же находимся действительно в информационном коконе. Все украинцы, все там, да даже россияне, да, все вот, никто не понимает, что происходит. Все очень бурно и живо. Например, можно обсудить картинку Дмитриева с пандочкой, мишкой, там, тигренком, да, и орленком. Можно, например, обсудить твит Трампа, который, ну, скажем так, говорит, что, ой, все, типа, прощай, Россия, Индия. Ну, он больше обижен на Индию, конечно, чем на Россию в этом ключе. И, мол, все, то есть, вот, трубку не снимает. Да, как Модди бы трубку не отправил, ой, не сильно и хотелось. Очень интересная, на самом деле, диспозиция, и это можно тонны эфира провести, минут потратить. Что с Купянском? Что с Покровском? Что с фронтом? Понимаете, Естественно. какая-то Вот какая-то я только об пошесть. этом говорю, что обсуждаем вот это кровавое шоу, но на фронте все очень кисло. Купинск обложен с трех сторон. Бои идут буквально в городской черте Покровской. Это просто вопрос времени и сколько еще продержатся. И да, вот и позиция Трампа относительно обмена территориями, которая не была воспринята Зеленским и Ермаком, ну и перевернута уже в Париже. Ну, изначально, в принципе, не возражая, заключается в том, что по прогнозам Пентагона, ну, 6, в лучшем случае 9 месяцев, и это Украина потеряет эти территории, которые на сегодняшний момент контролирует на Донбассе. Поэтому, мол, примите реальность как есть. Да, не возражали, но в Париже заявили нечто другое, что очень сильно расстроило Уиткофа, судя по всему. Ну, М, 20 минут на подобные мероприятия, согласитесь, это так, зайти и уйти. Ну так а какие дальнейшие шаги? Получается, смотрите, если Витков удали отворот-поворот, сказали, поезжай, давай, отсель, потом поговорили с Трампом, все СМИ сейчас пишут, что очень напряженный был в Париже разговор, очень напряженный. Ну так, а какой итог мы тогда будем иметь? А итог продолжения войны и отход, судя по всему, Трамп не настроен на закручивание санкционных гаек, это совершенно очевидно, особенно после саммита ШОС в Тяньзине, военного парада в Пекине. Я думаю, это его расстроило. Такая картина маслом. Вот. Судя по всему, закручивания гаек не будет. Ну, что он может в этой ситуации сделать? Потихоньку отходить от войны, сокращая поддержку и, возможно, там, выполняя часть тех договоренностей, которые, судя по всему, речь шла во время саммита в Анкоридже. Ну, что это? Сокращение финансирования военного присутствия НАТО в странах Восточной Европы. То есть, это как бы тоже было, судя по всему, на столе. Прекращение передачи разведданных в части российской территории. Ну, а без этого дальнобойные удары, что бы там Британия не пообещала в плане дальнобойных ракет для Украины, ну, в Париже звучало, но без разведданных это уже ну, это работать точно не будет. Вот. И я думаю, сокращение мы не увидим. Вот, закончились уже те пакеты, которые были предоставлены Байденом. Ну, новое будет еще с 10%, как говорится, маржой. То есть
там не со скидками, а плюс 10%, ну, европейцы налетают, покупают для Украины. Ну, долго ли мы продержимся в таком формате поддержки? Вопрос, как говорится, риторический. Смотрите, вот мы, да, вот анализируя ситуацию, все сходимся во мнении, что вот это даже фраза звучит, да, сколько там мы продержимся, сколько продержимся. Погодите, сейчас, ну, опять-таки, кто-то смеется, кто-то прикалывается, кто-то говорит, это вот троллинг такой. Но по сути, Путин дал пас Зеленскому. Ну, о чем говорить, не знаю. То есть легитимность с точки зрения Путина, Зеленского под сомнением. Но хочешь поговорить, приезжай. Приезжай ко мне, ну, с поднятыми руками. Ну, это же как бы... Я так понимаю, что всегда, если кто-то стучится, вот подобно тому, как немецкая делегация постучалась в вагон маршала Фоша, вот, и, как известно, чем это закончилось. Как правило, ну, Путин ставит себя на позицию фигуры, диктующей условия. Ну, а условия остаются неизменными. Это, по сути, капитуляция Украины. То есть вы думаете, что если поехать в Москву, это будет означать капитулировать? Ну, те условия. Ну, можно просто съездить, а поговорить. Ну, это... Так, подождите, а чего он хотел? Ну вот смотрите, чего Зеленский хотел от Путина в Анкаре, помните? Вот эти все фортели. Чего он хотел в этих 7 городах, которые Сибига, ну или странах, которые Сибига писал, там и Швейцария, и арабские страны, и там, в общем, и престол, и все на свете. Ну, чего он хотел? То есть Зеленский сам же повторяет, встреча лидеров, там есть вопросы, которые мы можем решить только на встрече лидеров. Окей, так езжай, решай. Ну, знаете, это опять шоу без политики. А главное заявить. Ну, а прекрасно понимаю, что никто никуда не поедет. Ну, с чем он поедет? Ну, там же говорила о том, что насчет козырей. С козырями все очень туго. То есть позиция предельно слабая. То есть, если бы, опять же, ситуация на фронте была патовой, если бы не было там проблем на севере, вокруг Купянска, если бы там не отжимали. Ну, 2 года фронт держался в районе Купянского лесничества, сейчас пополз. А это создает угрозу славянско-краматорской агломерации с севера. Под Покровском тоже все это очень пессимистично выглядит ситуация в Днепропетровской области. Да, за последние сутки там россияне продвинулись на 2 километра, но и там в Донецкой области ЗСУ продвинулись тоже на 1,5 километра, дошли до окраин села Удачное. Но это слабое утешение. В принципе, увы, пока стратегической инициативой владеют россияне. И тенденции в том, что что-то изменится, то есть начнется там контрнаступ, ну, никаких предпосылок для этого нет. Дай бог, чтобы фронт удержался. Получается, мы видим диспозицию, когда Трамп и Путин как бы на одной стороне в вопросе украинском, Да, а Зеленский и Европа как бы на другой стороне. да, А по, кто, по сути, а кто сильнее, Андрей Владимирович? ну, если, опять же, исходить из цифр, ну, понятно, Европа 18 триллионов долларов ВВП, это экономический гигант, но геополитически европейцы продемонстрировали полную импотенцию и слабость, и неэффективность своей, как геополитические игроки. Ну, и об этом же и Мерц говорил, о том, что, как говорится, не дожил. То есть Германия сейчас не способна ставить масштабные геополитические задачи. Экономика №1 в Европе. С другой стороны, что мы видим? Вот не скажу, что вот, глобальный Запад так или иначе, ну, центробежные тенденции. Мы видим то, что стена непонимания между Трампом и европейцами, она никуда не исчезла. В самом Евросоюзе тоже друзья согласия нет. И с другой стороны, в Тяньцзине наоборот демонстрируется, что как раз я не говорю, не забегаю вперед, потому что многие там уже начали говорить как о свершившемся факте.
таком некой авторитарном интернационале, собравшемся в Тяньцзине. Нет, этого еще нет, но то, что Китай в рамках вот этой модной концепции глобального юга и многополярности сделал гигантский шаг вперед, это совершенно очевидно. То есть и в том числе это союз против диктата и гегемонии Соединенных Штатов Америки. И как раз выход на какие-то общие позиции, такие как заявка на создание банка ШОС, выработка единой политики противодействия тарифному диктату Трампа, ну, это впечатляет, впечатляет так или иначе. И другое, как мне представляется, вот теперь Китай будет гарантировать политическую стабильность и незыблемость границ в странах Центральной Азии. Вот, поэтому, ну, хотя, когда Алиев обменялся с Путиным рукопожатиями, ну, как-то его Холодок, лицо, холодок. Да. да, холодок пробежал, но тем не менее, вот в рамках ШОС, я думаю, как раз взаимопонимание с Пекином будет лучшей гарантией того, что с Азербайджаном не случится СВО. Это и касается и Казахстана в том числе. Там же тоже есть проблемы Северного Казахстана, в основном русскоязычного, которая никуда не делась. Но как раз вот эта глобальная роль Пекина, ну, по-моему, тут комментарии, как говорится, излишни. Андрей Владимирович, если мы попробуем проанализировать вообще позицию Российской Федерации, вот давайте начнем с нее. Мы сейчас перейдем там про европейские наши векторы, это очень интересно. Фица обсудим, который приехал, что наговорил, что издалека, ну как не издалека, там до Ужгорода близко, ну вот что ответил Сиярт, это вот прям интересно в отношениях Украины и Европы. Давайте все-таки о позициях России поговорим. Смотрите, четкие посылы были озвучены, и прям бомбардировка этим тезисом была на всю неделю. Даже Янукович вышел и сказал: я вел Украину в Европу, а в НАТО, в общем-то, никогда не вел. И это там катастрофа, гражданская война, если НАТО. Януковича уже достали. Путин сидел вместе с Фица. Фица соглашался, говорил: да, да, мы за то, чтобы там Украина была в Евросоюзе. Путин говорит: мы тоже за это. На пресс-конференции говорит. Все, в общем-то, как бы не против, чтобы Украину отправить, сплавить, так сказать, вот то, что от нее останется после войны, сплавить в Европу. Если... Орбан не согласен. Орбан не согласен. Он говорит, что Москва ему не указ. Ну, то, что Зеленский говорит, что даже Москва не против. Он говорит: Москва нам не указ. Я выражаю мнение народа Венгрии, народ Венгрии против того, чтобы Украина была в ЕС, чтобы мы гнобили наших фермеров, создавали им ненужную конкуренцию и так далее. То есть у Орбана прозвучало это именно так. А вот ну, Януковича посыл не был, естественно, услышан. Ну, все же испортили его зубы там, цвета санфаянса, точнее унитаза. Даже уже троллинг депутата Дубнова, по-моему, зроблю зубы, як у Януковича. Ну, это уже стало таким мемом. Но Так вот, позиция России. Смотрите, у нас есть четкий посыл по поводу там легитимности, нелегитимности. Есть история с референдумом, мол, должен народ Украины решить, да, и референдум, все как положено. Но чтобы референдум был, надо военное положение снимать. Военное положение снимать, посыпется государство. Все полностью. У нас все законы последних там лет, они выписаны с этим военным положением, в условиях военного положения, в условиях военного положения. Короче, на самом деле, ну, то есть вынь военное положение, и этот карточный домик рухнет. И поэтому сейчас вот это выходит там, как Подоляк выходит, Полиса вот из офиса президента пытаются там говорить: не-не-не, будет переходной период, значит, сразу всех выпускать за границу не будем. А вот закончится война, мобилизация продолжится, говорят, потому что боевые, ну, нам нужно это. Смотрите, комплексно
стало яснее или, ну, наоборот, сложнее понять, чего от Украины хочет Россия на этом этапе? Ну, Россия хочет, чтобы Украина приняла ее условия, поскольку просто заморозить войну, ну, на что, в принципе, была бы согласна украинская власть по существующей линии фронта, для Путина означает то, что цели СВО не достигнут, потому что, ну, и э, это будет скорее, ну, создаст ему внутриполитические проблемы. Ну, в какой-то форме будет проистекать, не будем гадать, но явно это как бы будет выглядеть как жест доброй воли очередной. Вот. В этой ситуации, когда говорят о том, что ну, выдвигают такую целую, все прекрасно понимают, что это голубая мечта Банковой, то есть войну там, прекратить огонь, но военное положение не отменять. Вот. Проведение выборов с колес сразу после военного положения, ну, оно дает очень большую фору. Это с одной стороны. С другой стороны, и, это позволяет контролируемо демобилизовать часть вооруженных сил, чтобы не хлынул поток по домам. То есть не побросал на оружие, контролировать ситуацию. Но я об этом вам и ранее говорил, о том, что минимум полгода после прекращения боевых действий границы не откроют. Это без вариантов. И тут не только потребность в проведении дальнейшей мобилизации, тут и, наверное, будут просьбы со стороны европейских партнеров не спешить этого делать. Вот. Поэтому так, у нас прежде всего вот во всем этом сухом остатке остается то, что Владимир Александрович и Андрей Борисович озабочены больше всего, больше, чем судьбами страны, собственным самосохранением своей персональной политической и ну, судьбой, и не только. То есть и просто физической безопасностью, поскольку принять те условия, ну, это может создать проблемы внутри страны. Сегодня там тоже будут пытаться майданить по поводу вот этого 12, поправьте, 12342, по-моему, законопроект. Вот. 1, 3, 4, что-то, Да, ну что-то 5, такое, 2, да. да. Ну, да, но суть в том, что потихонечку политическая жизнь оживает, особенно после картонного Майдана все увидят, что таки можно. Вот. И на Банковой не без оснований боятся, что снова, когда они попытаются говорить о зраде как о перемоге, им предъявят счет. И, ну, собственно, Так а кто предъявит? ну, то есть часть вот ходят упорные слухи о том, что и Евросолидарности готовятся к таким бурным политическим событиям. И часть военных весьма критически, ну, из тех же там, азовцев весьма критически настроенного. Ну, понятно другое, там можно раздавать квартиры командирам, но рядовые то все видят. Ну, то есть вы как бы предрекаете достаточно напряженную политическую осень, где политики будут Да. опираться на недовольных военных. Естественно, все будут апеллировать к этой наиболее проактивной части. Ну а кто? Ну, политическая оппозиция у нас, дееспособной оппозиции у нас на сегодняшний момент нет. Да, там Юлия Владимировна выступает с инициативой там, по протезированию. Разумков сегодня вышел там с джинсой на трухе по поводу там 150 тысяч уголовных дел по СЗЧ. Ну, все это, знаете, это мимо касс. Что реально? Ну вот смотрите, тут же давайте так. Это же объективно понятно. Продать как позитив, чтобы все украинцы забыли напрочь о том, что мы там потеряли какие-то территории, а с каких-то территорий пришлось даже отойти. Причем вот так взять и отойти. Продать можно только Евросоюз, когда у нас там будет еврофлаг, евро Но будет это в уже обороте вместо гривны. это можно было сделать в 2022 году.
Мы сохранили государство. Да, там есть потери территорий, там юг, там по Донбассу, но государство мы сохранили европейскую перспективу, Украина будет членом ЕС, и это снимало очень многие вопросы. Даже если бы это там обернулось потом на выборах поражением Зеленского и его зеленинцев, ну, это сохраняло дальнейшую, он как бы пожертвовал дальнейшей политической карьерой ради спасения государства. Такие примеры были не раз в истории. Ну, тот же у нас сейчас все ссылаются на Маннергейма. Да, там 20% территории Финляндии дал, но сохранил государство. Дальше уже политика по оси Киви-Кекконена, которая была до недавнего времени, до 22 года, когда Финляндия была между двумя военно-политическими блоками, но была в целом настроена лояльно по отношению к СССР. И СССР был основным заказчиком того, что производилось в Финляндии. Финны прекрасно, как говорится, набирали экономическую мощь страны, и росло было состояние. До этого, до Второй мировой войны, Финляндия была очень бедной страной, которая даже не могла себе позволить нормальные полноценные вооруженные силы. Там несколько десятков танков, несколько десятков самолетов, а остальное это все пехота. Но государство сохранило. Теперь же встанет вопрос, почему спустя 3 года войны, потеряв территории, разрушив экономику и, самое главное, потеряв сотни тысяч людей, мы пришли к гораздо худшим условиям. Вот это что делают. И плюс еще и факты колоссального обогащения тех, кого я называю инфраструктурой войны, тех, кто прилип. Вот на этой неделе мы уже наблюдаем борьбу гвардейца кардинала против мушкетеров короля. Сегодня, говорят, и тут Кривонос рассказывал о том, что готовятся уголовные дела по отношению к набуинам. Сегодня обыски во французском квартале 2 СБУ с самого раннего утра устроил. То есть я говорил о том, что дело Витюка это продолжение вот этого спектакля гвардейца кардинала против мушкетеров короля. И ну, возможно, партнеры удержали от дальнейшей эскалации, но противостояние это продолжится. А всегда знаете, любое государство, если внутри начинается еще и раздрай, и внутренние войны с силовиками, это очень дурной знак. В 90-е был такой прецедент, когда кто-то из тех еще старых ментов, гаишников, остановил машину с пьяным генералом СБУ. И все это обернулось в итоге противостоянием Альфы со спецназом внутренних войск. Генерала доставили в райотдел. Но надо дать должное Кучме, он раздал всем сестрам по серьгам с соответствующими выводами. То есть брек и там кое-кто лишился кресла. Вот, но это был правильный подход. Здесь, наоборот, это все только набирает обороты. И тем более факты, знаете, понятно, там присутствие главы кибердепартамента СБУ Витюка на банкете с криминальным авторитетом Умкой, которого пытаются короновать в пику этническим ворам в законе. Хотя, да, это чистой воды апельсин. Он не сидел ни дня, то есть по приговору, да, в СИЗО он был, но не сидевший. Это нонсенс. Такой персонаж стал вором в законе. Вот. Но, тем не менее, для генерала, бригадного Слушайте, ну это генерала... же, ну послушайте, ну это же Украина. Здесь тоже может Да, комик стать президентом. Человек, который не сидел вором в законе. Нормально. да, да, страна неограниченных возможностей, в том плане, что у нас возможно все. То есть гибрид концлагеря и сумасшедшего дома. Вот. И самое главное это то, что у Витюка вот эта квартира за полмиллиона баксов, там рассказывают, что жена там альтернативно одаренная, но, знаете, трудами праведными не наживешь палат каменных, как говорили в народе раньше. Вот, это явно тут то, что на ПК открыло фактовое дело, тут все совершенно очевидно.
Вот. Тут еще и пошла информация по главе кибердепартамента нацполиции, по-моему, Юрий Выходец, там тоже любитель автомобилей BMW, там, ну, свежих годов выпуска. Ну, понятно, что от 100 тысяч баксов цена машины. Там аналогично. Имение за пол-лимона баксов, там путешествия, украшения от супердорогих элитных дизайнеров. И это все на фоне войны. Тем более, что вот эту квартирку Витюка, ну, она была приобретена уже после начала войны. Вот. Андрей Владимирович, понятно, что там внутри определенный раздрай, но вот опять-таки Зеленского он не касается. Зеленского, там, офисных вот этих, вот этой верхушки не касается. Зеленский избрал вот такую очень такую интересную тактику. Вот сегодня же Фица приезжал в Ужгород. Да, да. Значит, приехал Фица, ожидался очень такой серьезный и, мне казалось, важный разговор, потому что Фица побывал в Пекине, поговорил с Путиным, вообще там, в принципе, Получился разговор двух куртуазных маньеристов просто. ну, просто, понимаете, они приехали, там, все как бы Обменяться комплиментами. похвалили друг, все хорошо, там, ну, правда, не обнимались, ну, не обнимались, там, не целовались, но как бы все максимально дипломатично. Единственный камень преткновения, который выплыл на публичную, скажем так, арену во время брифинга двух лидеров, ну, премьера и Зеленского, это вот вопрос газа. Значит, Фица 7 раз повторил выражение о том, что это там для нас неприемлемо, у нас разные позиции, то есть мы, ну, диаметрально противоположны. И говорит о том, что нам нужна справедливая цена, и чтобы был доступ и так далее. Вообще, конечно, если честно, вот это на коалиции желающих была такая подстава. Ну, гаденько как-то, гаденько. Потому что как бы, Трамп говорит: Европа, а что это вы, ну, так возьмите, откажитесь от российских энергоресурсов. А все сразу, опа, на вот этих гадких утят, Венгрию и Словакию. О, это они. А те потом говорят: подождите, в смысле мы? Ну, мы открыто, мы по-честному. Ну а вы что, скрыто, не по-честному? И получилась очень интересная такая перепалка. Зеленский сказал, что он, ну, короче, он отказал Фица не бить по нефтепроводу «Дружба». Сказал: будем бить, будем отвечать, это вот, это наши санкции, все. С другой стороны, мы готовы качать нефть, но не российскую. Есть, он еще так оговорился, много, а потом говорит, ну, немного, достаточно, типа, предложений и совместных проектов, мы готовы работать. Короче, Фица уезжает ни с чем, ничего не добившись. Несмотря на всю вот эту как бы обстановку, что все вроде как хорошо, и Словакия за то, чтобы в ЕС Украину принять, она поможет, потому что у нее сложный был путь. Но, погодите, в этом ритуальном отшивании Фицу, вот так взял и отшил Фицу. Это он, получается, кого отшил? Сейчас же уже вроде как не скажешь, что Трампа или там Америку. Ну, прежде всего, качать будут, но важно заявить позицию, что никакой российской нефти и так далее. Но а что у нас с газом? Вот тоже одна из таких животрепещущих тем. Я же говорил в начале передачи о Продане, который так нарисовал грустную перспективу на эту зиму. У нас газовые хранилища там ниже нормы на данный момент. Если там в середине лета было процентов 20 заполнено за границей, плюс еще и удары по добывающим мощностям, там вот Ахтырский район, Полтавская область. Вот с чем останемся мы? Вот. Ну хорошо, там нефтепровод «Дружба», ну раз ударили, починили, но стоит ли жертвовать отношениями с соседями? Ну, в итоге какой итог может быть, учитывая, кто пришел к власти в Польше? Ну, получим такой внешнеполитический дефолт по всем границам. Когда с кем у нас останутся нормальные отношения? С Молдовой? Ну так там тоже и национальная молдовская игра в двухрядку. То есть там же тоже энергоносители откуда
Так России. они нам перекрыли, простите, газ. Трансбалканский коридор, подняли Да. цены и говорят, все, газа нет, Да. платите больше. А те говорят, как Своя платите рубашка. больше? Да, своя рубашка ближе к телу. Увы. Вот, э, откуда мы получали электричество зимой, когда у нас было венгерское электричество? Атомная электростанция ПАКШ позволяет, ну, у Венгрии есть избыток, и там, да, там цена, кстати, киловатта подешевле, чем в Украине. Ну, хороший бизнес был. Получали, Орбан вполне может дернуть рубильник. То есть в тот момент, когда у нас там в ноябре, октябре-ноябре начнутся проблемы. Потому что гуманизм Путина, ну, как-то не верится. Ну, То вы есть, как бы да. не верите еще и в молодую, да раннюю премьер-министра Юлю-2, Юлию Свириденко. Она сегодня в этом же Ужгороде на форуме там среди местных властей говорит, ребята, вот смотрите, какое, 5 сентября, у нас на 80% все готово к зиме, представляете? 80% объектов, все хорошо. Ну, мол, не переживайте. Успокаивает. Нет, ну, знаете, это художественный свист. Проверить это можно будет только зимой. А зимой может оказаться, что все не так радужно, как у нас заявляют. Ну, традиционно, как-никак, все-таки живем в стране, где все друг друга обманывают. И вот эти оптимистические заявления чиновников, ну, во многих случаях это повторялось раз за разом, оборачивались потом вполне реальными проблемами, когда на деле все оказывалось совершенно иным образом. Это было и до Зеленского, это, боюсь, и будет и после Зеленского, ну, и оно и есть и при Зеленском. Поэтому, да, и премьер-министр должен, естественно, излучать уверенность в завтрашнем дне, ну, демонстрируя то, что контролирует ситуацию, но, знаете, реальность заставляет скептически смотреть на эти бравурные заявления о 80% готовности к зиме. Если мы попробуем все-таки представить, что война, ну, я просто напоминаю, у нас опрос, голосуйте, пожалуйста, в конце подведем итог, если война все-таки закончится. Сегодня потрясающий материал вышел в NBC News, где они говорят, что если там все нормально будет, все будет на мази, Америка будет как бы со спутников и дронов следить, Да. войска Бангладеша или Саудовской Аравии будут на линии разграничения и буферная зона. Слушайте, ну я, например, за войска Бангладеша, Да. как это, во-первых, экзотика, всегда интересно, да? Во-вторых, у нас только рабочие из Бангладеша, потому что Обещают, это только обещают. Это еще там, по-моему, только в Закарпатье там пробную партию, но больше некому. В современном мире мало кто готов трудиться за 400 баксов в месяц, разве что бангладешцы, очень бедная страна. Ну и армия у них, ну во всех, очень часто участвовал как раз в миротворческих силах ООН, там в Сомали, ну и раз за разом тоже доставалось на орехи. Ну, видимо, удобный объект для, когда воюющие стороны выясняют друг с другом отношения. ну, в общем, Амират. смотрите, буферная зона и армия там Саудовской Аравии или Бангладеша, ну, чтобы никого не раздражать, чтобы не НАТО и еще где-то. Вашингтон-Пост пишет о том, что контингенты западные будут малочисленные, точечные, и где-то там вот это вот на Ну, так западе. уже по Парижу видно, что не горят желанием, ну, Ну, когда, Зеленский говорит, будут тысячи военных. ну, ну, чьих самый вопрос, там, явно не, ну, Америка изначально, то есть американских военных не будет. Что вот британские военные тоже это абсолютно бредовая идея. Но у Британии 70 тысяч сухопутные силы. Какие военные? Франция, учитывая сложные отношения Макрона с его генералами, тоже.
Так, тем более, что, по-моему, это уже стал такой термин макронить. Это когда много говорить и ничего не делать. Вот это чистой воды. Вот этот Моцарт финансов, ну, занимается таким геополитическим разводняком. Не будет контингента военных европейских стран членов НАТО. Но это уже видно. Ну так будут не члены, чего? Бангладешцы нормальный вариант, почему бы и нет. Просто, понимаете, тут такой очень тонкий Они момент, стоят сами, да. тонкий очень момент. А если будет мир, а зачем они нужны? Ну, обеспечивать соглашение прекращения огня. Вот, ну, разделять стороны, так сказать. Но особого проку в том, что здесь будут бангладешцы или там, представители каких-то арабских государств, я не вижу. Не те возможности, не тот уровень подготовки. То есть, ну, что они будут делать? Будут патрулировать. Ну, по ним может прилетать время от времени. На Донбассе что же, сколько раз? Там 19 прекращений огня, каждый раз кто-то нарушал. Смотрите, то есть прекращение огня с зоной разделения какими-нибудь там бангладешцами, которые это контролируют вместе со спутниками США, этот вариант, ну, недостижим. Мирные договоренности, которые полностью мирные, они тоже, в общем-то, под большим вопросом, потому что есть только, получается, одна стратегия, о которой говорит Зеленский, мол, давайте истощать Россию, делать так, чтобы у нее было меньше Воюем денег, так. ресурсов и Да, так далее. да. Ну, это та стратегия, которая была заявлена еще Борисом Джонсоном. Давайте воевать. Вот. Ну, продолжаем воевать. Вот. Собственно, и вся стратегия, но стратегия тупиковая для Украины. Ну, достаточно, знаете, есть вот такой показатель количество военнослужащих на тысячу человек населения. У нас там, по-моему, даже если исходить из вот этих радужных цифр, о том, что у нас там между 30 и 40 миллионами, все равно у нас 4%. Это критический показатель. Вот, ну, нормально, в пределах нормы это 0, скажем так, 0,3, 1% численности населения, численность вооруженных сил. Ну, если еще и соотнести с нашим ВВП и финансовыми показателями, ну, это говорит о том, знаете, об очень плохой и тревожной для такого государства тенденции. Примерно такое было соотношение военнослужащих у нацистской Германии в 1945 году. Ну, чем все закончилось, мы знаем. Вот. Сегодня У Зеленский России, говорит, да, и хочу отметить, у России такого перенапряжения нет. Как-никак, все-таки мобилизационный резерв там совокупно 25 миллионов, но 2,5 миллиона, в принципе, они могут поставить под ружье. Чем можем ответить на это мы? Что будем женщин отлавливать на улицах. Это, и мобилизовывать 16-летних. Ну, это парагвайский вариант. так выпустили 18-22. Кого мобилизовывать? Вот, вот и ответ. Ну, так я говорю, 16-летних. Раз 18-22-летних выпустили, ну, а уедут, чтобы там не рассказывал Венеславский о том, что нет никаких, это все фейк, это Роспропаганда. Едут. Интересно, что Зеленский заявил сегодня, что ему нужно 6 миллиардов. Мгм. Дефицит. И говорит, это не первые 6 миллиардов, не последние 6 миллиардов. Короче, давайте, Деньги давай. Деньги давай. давайте деньги. Ну, Альпийское нищенство. то есть, вы понимаете, в чем дело? И это на что дефицит? Дальнобойное оружие как раз. Тут вот эти разрекламированные ракеты, а их же, правда, это ракета Эрн, да, вот это Эрн. Ох, какая ракета мощная. 10 Да. штук в октябре Фламинго. поставят. 10 штук. А, Вот никто. Смотрите, вот основная партия, если вот это вот закупки, вот это вот деньги, будет в октябре 26-го года, то есть через год. То есть получается пшик на ровном месте. то ли шаг помрет, то ли шаг сдохнет.
Ну, вот там меня клеймили по поводу фламинго, что в пессимизме, что зачем это так, ну, вот, дескать. Да я не против, но никто же не назвал, вот есть эффективная отражающая способность. Вот, никто не назвал вот этот коэффициент, который у фламинго. А военные не говорят о том, что она будет светиться как новогодняя елка на российских радарах. Ну, со всеми вытекающими последствиями, учитывая то, что скорость там километров 800-900, это легкая мишень. Ну, вот китайцы показали крылатые планирующие бомбы, там, небольшие, 100-килограммовые, но вот эта управляемая бомба, острый меч, у нее 9 тысячных квадратного метра эффективно. То есть это как бы говорит о том, что все-таки инженерная и научная мысль в Поднебесной за последние годы очень существенно продвинулась. И это да, это достижение китайского ВПК. Кстати, на параде было очень много, не только вот эти шагающие как роботы, действительно, про это производит впечатление, вот эти коробочки там 25 по фронту, 14 человек в глубину, и по диагонали все ровно и единообразно. Такой, ну, от людей такой муштры, ну, это надо отдать должное, это производит впечатление. 40 тысяч. Ну, сравните парад в Лондоне, когда конский навоз месили, или 6 тысяч человек на параде в честь сухопутных войск США этим летом. Ну, как Ну, они, в принципе, мяли там, да, да, немного. Мы да. помним, да. Товарищ Си, безусловно, произвел впечатление, поскольку мы увидели там не только там, новые танки, там ничего выдающегося, там ЗТС-201, это так себе изделие. А вот целый сон крылатых ракет китайского производства, баллистических ракет с гиперзвуковой отделяющейся боевой частью, ну, это да, это стратегии Пентагона будут чесать репу, посмотрев этот парад, плюс подводный беспилотник. Ну, вот эти ракеты, они, у них общее, удар орла, вот переводит с китайского. Ну, это такой привет американскому Тихоокеанскому флоту, учитывая там то, что Пекин не отказался от претензий вернуть Тайвань в родную гавань, но Китай нашел свой перпендикулярный ответ военно-морской мощи Соединенных Штатов Америки и его авианосным группировкам. Да, это, я думаю, военные эксперты во всем мире, ну, вот эту неделю будут под впечатлением вот этого грандиозного парада. Самое главное то, что впервые Пекин показал ядерную триаду. В том числе ракеты, которые способны нанести удар в любой точке земного шара. Там 12 тысяч километров дальность. Ракеты, которые используются на подводных лодках баллистические. Ну, это гигантский шаг. Я прекрасно помню то, что еще в 70-е годы военно-промышленный комплекс Китая в основном развивался в рамках клонов советских образцов. Но это гигантский шаг вперед. Но и да, это у Путина очень мощный, это хороший для него партнер. Это такая надежная точка опоры, тем более, что покупатель, учитывая соглашение Сила Сибири-2, ну, как бы у Путина сильная переговорная позиция теперь для дальнейшей коммуникации с Трампом. Но и Путину не стоит забывать о том, что танк подполковника Леонова Т-62 до сих пор стоит в музее Народно-освободительной армии Китая. То есть это относительно иллюзий насчет того, что русские с китайцами братья навек. Да, значит, по поводу кто брат, кто не брат, вот какая-то странная история сегодня произошла в Одессе. Значит, местные одесские патриотические активисты возле оперного театра, ну, оперный театр Одессы, они, в общем, обнаружили звезду. Написали, что это звезда в честь музыканта Розенбаума, Александра Розенбаума, который там «Единая Он же Россия» был. подсанкционный, да. Ну, в Да, общем, ужас.
Представляете? И говорят, демонтируйте Да, да. срочно. А оказалось, что это вообще другой человек, не Александр Розенбаум, а Александр Розенбойму. Розенбойму, а это местный, одесский, краевед, ну там этнограф, человек, который занимался Одессой, вот, ну, вот так вот. И как бы сели в лужу с этой историей. А, Не, ну, это, как говорится, они ж дальше засирают Facebook этими деколонизацией Украины, там, а подайте, то есть деньги давай тоже. Я там написал, потому что в окопах слабо патриотизм демонстрировать, но ничего не ответил. ну, таксистов будет наш мовный А, это омбудсмен шпарить там, штрафовать ну, на да, это 5000. Шпрехенфюрерша уже выступила, то есть, ну, понятно, что ее предшественник был еще тот конъюнктурщик и приспособленец, доверенное лицо Януковича, который потом одел вышиванку и со всей решительностью начал насаждать новые языковые нормы. Это шило на мыло поменяли. Ну, вот это доцентша, ну, к сожалению, женщины, работавшие на филологических факультетах, они имеют свою специфику. Поэтому ничего хорошего. То есть будет с упорством достойным лучшего применения продолжать в том же духе. Ну, а эта политика ничего, кроме того, что она вносит раздрай в обществе, загоняет часть граждан Украины во внутреннюю миграцию, а потом удивляется, а чего так никто не... Ну, и потом на фокус-группах звучат такие заявления, что мне все равно, чья тряпка будет висеть на горсовет. То, что социологи говорят. Такое, этого не было в 2022 году, теперь звучит все чаще. Но это надо отдать должное мудрой гуманитарной политике и культурной политике, религиозной политике. То есть, вот, как бы это э, заслуга нынешних этих зеленинцев, которые подхватили знамя Армавира по полной программе. Ну, вот Славянский сегодня, ну, там выложили, тоже наехал на продавщицу, потому что она не спілкуется. Она ему вполне достойно, спокойно ответила, без оскорблений, без наездов. Ну, я вот, как говорится, обращусь куда следует, чтобы вас там научили соблюдать законы и так далее. Ну, как будут люди относиться. А Славянск там, ну, через несколько месяцев там над славянской мэрией может уже висеть другой флаг. Ну, просто понимаете, когда... И потом, ну, куда она поедет, эта продавщица, если, Никуда допустим... она не поедет, она никуда не поедет. В том-то и дело, что отсюда вот людей вот язык, историческая память, это маркировка свой-чужой. То есть, если людям ну, вбивают в голову, что вы чужие в своей стране, ну, Ну, простите, вы э, видели Каю Каллас? Ее рассуждения о войне? Она говорит, ой, как это так, Китай и Россия победили, а у меня друг, вот они перекрутили историю, у меня другая... Я нет, сидел, этот ну, фрагмент смотрел. То есть, получается, они вот теперь нам свои. Вот это Кая Каллас же, да, Кая Каллас, эстонка, да, да, да. да, свои матрицы исторической памяти пытаются. Ну, у нас есть бойцы исторического фронта, которые ездят и рассказывают о том, что пока Красная Армия отсиживалась в окопах Сталинграда, доблестная УПА громила нацистских оккупантов. Ну, все в духе Орвелла. Ну и ну, действительно, с парадом в Пекине там есть некоторые неувязочки. Понятно, что Словакия, ну там же был премьер Словакии, Фица, но Словакия, легкая дивизия словацкой армии воевала на территории Украины, на стороне гитлеровской Германии, воевала в Ростовской области. Потом, правда, их отвели для караульной службы в силу невысоких боевых качеств. В числе победителей, ну, кто было комендантовское правительство Китая. Это уже в 1949 году, когда китайские коммунисты, получив в руки все вооружение, трофейное вооружение Квантунской армии, значительно усилились и победили в гражданской войне. Вот, да, ну, они участвовали вместе с Гоминданом, но Китай представлял в 1945 году гоминдановское правительство Чан Кайши, генералиссимуса Чан Кайши.
Вот. И не стоит и умалять и роль Соединенных Штатов Америки, поскольку как раз, да, Чанкайшистская армия, она была и одета, и обута, и вооружена американским оружием. Да и американцы еще из 30-е годы, когда Соединенные Штаты занимали изоляционистскую позицию, тем не менее, летающие тигры, целая эскадрилья на стороне Китая воевала, отбивала атаки японской авиации. Андрей Но это уже Владимирович, нюансы, а понятно. смотрите, тут такой момент возникает, и вот давайте закроем на основную часть эфира вот этим вопросом, а потом перейдем к вопросам зрителей, подведем итоги голосования. Пришла новость, что нардепа Безуглую оштрафовали за клевету о бригадном генерале. Значит, она говорила о том, что генерал Зубанич такой-сякой провалил контрнаступление в 23-м, оборона Харьковщины посыпалась из-за него. В общем, во всех грехах обвиняла. И суд обязал выплатить им моральный ущерб Безуглой и Зубаничу. Размер морального ущерба 1 гривна. Смотрите, я могу все понять. Да, если там, например, поигрались бы так политики, какие-то там ломы, общественные деятели, я могу все понять, если бы там, но когда, ну вот смотрите, одни там из, в общем, этих мальдивских комбатов, там вот этих вояк, всех разрисованные там Да. в татуировках, публикуют, что вот смотрите, мы типа будущая власть в Украине. Барбаршоп воина. Ну, то есть, понимаете, во время войны, как можно оценить вообще это? Ну, вот, А это невозможно. Дело в том, что есть, Александр, есть и внутри ВСУ генеральские кланы. Вот, пришел Сырский, Камбригов, и это, кстати, при его тоже, кстати, вот под Очеретино, там из-за этого возникла проблемная ситуация, начал сыпаться фронт, потому что вполне адекватного, годного Камбрига сменили, пришел другой. А те, кто служил в армии, знают, что даже в условиях мирного времени смена командира части – это 2-3 месяца бардака и неразберихи. Но, тем не менее, вот такой повальная смена кадров, она наблюдалась. Естественно, как проверить эту информацию, ее достоверность? Понятно, что, скорее всего, безуглое со слов. А доказать ваше слово против моего, вот судьи приняли такое Соломоново решение, там символическая сумма, но фактически признали о том, что у нее нет фактов, чтобы обосновать достоверность ее версии о том, что там, вина лежит на Зубаниче. Ну, принцип армии всегда за все в конечном итоге отвечает командир. Ну, кто там конкретно командовал направлением, там, воинскими частями, вот с тех надо и спрашивать, поскольку понятно, что каждая проблема имеет и трагедия имеет имя, фамилию и должность. да, значит, перейдем к вашим вопросам, но сначала подведем итоги нашего опроса. Закончится ли война в этом году? 10% уже им все равно, закончится или нет. Ну, это, кстати, тоже позиция на самом деле, да, хоть и наименьшее количество голосов, но уже плевать, хочется куда-то не замечать, Да. ну, там, не замечать, не вникать, понимаете, то есть, ну, понятно, что там, когда в Украине тревога, понятно, что приходится в это все вникать и это жить. В общем, Совет продано, уезжать за город я могу только поддержать, да, поскольку ну, пребывание в городе плюс информационные потоки, которые в городе, это действительно способно свести с ума. А так, лес, чистый воздух, и все-таки нет вот этого вытья сирен и необходимости бежать в убежище, ну, это все-таки способствует лучшему психическому состоянию человека. 15% считают, что закончится в этом году война. Ну, молодцы, спасибо, что так проголосовали. 18%, если Зеленский поедет в Москву, закончится. Ну, а почему нет? Ну и 58%, конечно, считают, что война не закончится в этом году. Все почему-то пессимисты. Андрей Владимирович, почему? Вот я из передачи в передачу рассказываю, потому что вот мне там, ты не видишь 1001 разведпризнак того, что все близится к развязке. Да, я согласен, это да,
Вот. Но пока то, что происходит на фронте, пока то, что мы видим в плане движений и действий наших политиков, говорит об обратном. Пока война продолжается. И интенсивность, если раньше там, по Киеву там, раз в месяц и там, с таким интервалом массированные удары, то вот позавчера там и недели не прошло. Вот, поэтому и впереди еще осень. И особенно на фоне ударов по российским НПЗ, да, там ударно поработали, там есть что показать, но наши подстанции, наша энергетика, она куда как более уязвима. И туда полетит, увы. Переходим к вашим вопросам. Сообщество YouTube. Постараемся на все ответить. Поехали. Александра спрашивает. Ужин Трампа в Белом доме с Цукербергом, Биллом Гейтсом, другими бизнес-лидерами выглядит как ответ Китаю, России и Индии, и даже он производит более сильное впечатление, чем вчерашнее сборище клоунов в Париже. Безусловно, да, Организация озабоченных наций и организация, собственно, коалиция желающих, ну, это да, это... Что касается Трампа, ну, явно геополитический вызов, ну, Соединенные Штаты еще морально не готовы к тому, что они, да, они держат лидерские позиции ну, в целом ряде отраслей, сфер, но им в спину дышит Китай. Причем ну, темпы развития, если мы возьмем, если отминусовать все виртуальные активы, там, интеллектуальные права, ну, то, что сейчас активно, и возьмем реальный сектор экономики, то боюсь, что сравнение будет не в пользу Соединенных Штатов. Ну, вы, кстати, напомнили мне два слова. Скажите, а что это за история? 100 миллиардов дадут американцы, ну, оружие для Украины или там просто дадут, Да. а взамен получат интеллектуальные права, там разные права. Я так понимаю, Догонят и еще раз дадут. Да. все Ну, остальные, скажем так, эти, ну, там, ну, рудники и все остальное. это из серии золото полуботка. Но никто, даже BlackRock, там относительно планов после, ну, охладел к истории там, с инвестициями в послевоенное восстановление Украины. Это, поверьте, там далеко не самые худшие аналитики. Они все прекрасно видят. Так, ну, Это же поехали. еще в начале года они включили задний ход. А понятно, что Трампу надо собирать, это вызов. И любому стратегически мыслящему человеку понятно, о том, что ну, Америка начинает проигрывать. Поехали. Штурм Купянска начался уже. Ну, он, понятно, начался раньше. Ну, в общем, передают оттуда об ожесточенных боях. Пока непонятно, там, сколько, ну, определенный процент, там, больше 15% занято войсками Российской Федерации, и, соответственно, идут бои. Мирных жителей немного, света, газа, тепла, ничего там нет. То есть, чтобы Нет, все, там ответ. чтоб все понимали. В общем, ну, все, вот у нас фортеця Купянск, понимаете? Ну, Александр, если город обложен с трех сторон, ну, любой военный скажет, что это только вопрос времени. Это вот, ну, просто приходят. А Купянск – это ключи Харьковской области. Это крупнейший железнодорожный узел, учитывая то, что российская армия она привязана к железнодорожному снабжению. Ну, дальнейшее, скажем так, возникает вопрос. Харьков, Изюм, Балаклея. Владислав. Добрый вечер, Александр Андрей Владимирович. В связи с последней обстановкой на мировой арене можно выделить некоторые очевидные факты. Китай показал зубы в части своей военной мощи, и не только. Индия показала зубы, несмотря ни на что, в части сохранения своего независимого курса и готовности отстаивать свои интересы. Россия показала зубы в части тезисов недругов о мировой изоляции. Вопрос. Какие зубы показала коалиция желающих? Что-то похожее на зубы Януковича? Да нет, наперстки. Они показали наперстки. Вот, помните, кручу и верчу, запутать хочу. Вот никто уже ничего не понимает, о чем там говорили. Ну, там, в сухом остатке 26 соглашений, там, готовы соглашения о безопасности, но
боюсь, что это будет еще те документы. Дальнобойное оружие, но это опять же, там, когда оно будет. И все, что посылка контингента, ну, серьезно не обсуждается. Поэтому никаких зубов, да, но все-таки Индия, понятно, моде, да, не показал, он показал скорее средний палец Трамп. Там четырежды не взял трубку, но Моди то еще тут, конечно, как политик, безусловно, сильный, но фигура тоже противоречивая. Представитель Бхаратия Джаната партии, он вообще выходец из касты ханчи, это мелкие торговцы. Вот. Не самая высокая вот в индийской иерархии каста, но поднялся как представитель такого индийского национализма. И, кстати, когда он был первым министром Гуджарата, там были такие, ну, кровавое пятно на его биографии, когда были погромы мусульман. То есть, Эдвард спрашивает. Добрый вечер. Андрей Владимирович, почему большая часть населения Украины до сих пор считает Януковича виноватым во всех бедах? Не кажется ли вам, что они просто боятся признаться сами себе, что, поддержав госпереворот, они виноваты в нынешнем разрушении страны? Не, ну они поддержали, им показали морковку. Вот, ну, если учительница в школе детям рассказывали, будемо гроші лопатою грести, буде заробітна платня 1000 евро, пенсия 500 евро, ну кто ж против этого будет? А понятно другое, то, что всегда персонифицировать, всегда проще переложить ответственность на кого-то. Никто же не возьмет зеркало и не поставит перед собой. Всегда, естественно, вот, кто-то виноват. Понятно, для тех же луганчан, дончан, там, Янукович, ну, в силу того, что он бросил страну, все, трус и так далее, там, ненависти к нему не меньше. Петр, вопрос. Почему все смеются над названием Coalition of the Willing? Они же неправильно переводят. Правильно, коалиция безвозмездной помощи или коалиция от чистого сердца, коалиция поддержки. Ну, я бы назвал коалицией импотентов. То есть, ну, люди, которые хотят, но не могут. По разным причинам. Коалиция впервые упоминается в «Властелине колец». В принципе, можно подменить главную книгу «Государство Украина». Нормально тоже, по Толкину. Здравствуйте. Мир в Украине придет с помощью западных или восточных сил? И когда? Спасибо, спрашивает Мирослав. Знаете, но, к сожалению, может, по-моему, и Щелин об этом говорил, по-моему, Павел Щелин у вас, о том, что период руины. И я ранее говорил о том, что история иногда повторяется фантастически, учитывая то, что сейчас происходит у нас не только на фронте, но и в экономической сфере, мы проигрываем мир. А знаете, можно выиграть войну и проиграть мир. А тут и войну проигрываем, и мир проигрываем. А это руина. Вот, поэтому насчет Востока, но я посмотрел бы дальше. Все-таки на тот же Китай, поскольку, ну, как бы там ни было, но Китай это 18 триллионов ВВП. Довольно много денег, есть интерес к логистическим проектам, учитывая, у нас останется только география. Дай бог не потерять еще Черное море, вот эта вот карта у Герасимова, это такое, ну, скорее, такой жесткий троллинг. То есть, если не согласитесь на эти условия, то следующие условия будут там где-то по линии Бессарабии. Ведь никогда камера в кабинете у главы Генштаба, она, это же намеренно сфокусировано было на этом, поскольку... Так и подождите, и увидели на третий день или на второй? Да. Ну тоже, вот смотрите, вот это еще раз говорит о том, какие все, ну вот прости, там тук-тук-тук, я войди, я открою. Все просто на второй день увидели, потому что это были кадры с отчета по лету. Ну вот, как прошло лето. Вышел Герасимов и записал видео на 8 минут, где там по направлениям рассказал, ну со своей стороны вот это вся очень сухой, вообще абсолютно, ну такой дежурный доклад. И только через 2 дня увидели эту карту, представляете, посмотрели.
Ну, обратили внимание. Но то, что снималось в кабинете, ну, вообще в кабинете ну, главы Генштаба не проводится съемка, учитывая. Это же подарок Осинтерам, учитывая, скажем так, вот, израильтяне не дадут соврать, там они тоже из открытых источников очень много полезного почерпнули, благодаря чему удалось выкосить иранский генералитет. Вот, поэтому для Украины все может повернуться как раз, если будет еще и потерян выход к Черному морю, это ну, государство будет нефункционально. Вот. Поэтому, возможно, другой момент, забыли ли китайцы, они же все помнят. Я думаю, истории и 3 миллиарда кредита агропромышленных при Януковиче, которые разворовали, там, правда, там тогда этот Броуди, нынешний мадяр, там фигурировал в этой афере. Моторсич, ничего же не забыли, для китайцев же, ну, это был жизненно важный интерес получить, залезть носом в технологии моторсечи по производству авиадвигателей, то есть где у них там были определенные проблемки. И они готовы были живые деньги. Но американцы не позволяли, запретили, как в свое время с Турбоатомом запретили Ирану продавать турбины для атомной электростанции. Ну что, ну вот, знаете, как говорится, без одного еврея ярмарка состоится. Вот. Так, ну что, приходят новости. В общем, Днепр, ночные прилеты были, и там очень сильно горело, гасили целый день, закрывать окна всех просили. Ну, об этом же как бы, кто об этом расскажет? Ну как, ну какой-то местный паблик напишет, да, ну, Днепрян. А что, вот страна или мир должны знать об этом. В общем, жуткий был пожар, вроде там пытаются гасить его. Там И вот на сейчас... районе комбайнового завода склады видно в любой точке города и за городом там земляки присылают фото Не, там, ну слушайте, с видите, текстом. не в Киеве, поэтому ну и бог с ним, понимаете? Да, не, ну это, знаете, но не в Киеве, вот в Херсоне каждый день гражданские погибают от дронов. Там, Так вот, в Днепре после этих ударов вчерашних ввели, вот сейчас сообщили, графики отключений света. Нет света по 12 часов в сутки у потребителей. там другое, там после прилетов на той неделе, вот район Южмаша, вот как раз вот этот микрорайон улица Рабочая, где компактно жили работники ЮМЗ, там 5 дней. Женщины выходили, дорогу перекрывали, по пешеходному переходу ходили, потому что 5 дней нет электричества после прилета. Ну, видимо, попали по подстанции на Южмаша, ну, которая питает район. Ну, ничего. Продолжим вопросы. Зачем Львову и Одессе быть вместе? Что эти города могут общего построить и зачем друг друга мучить? Спрашивает Лина Востроилова. И сегодня мне наткнулся на такой очень интересный твит. Ну, это, конечно, шедевр. Это, ну, твит, понятно, по-старому, да. В общем, пишет девушка-одеситка. Одеса у складі України з 1932 року, Львів з 1945-го. І хто тут більше українець? Львов в составе Украины с 1939 года, то есть когда туда вошли войска Красной Армии. Позже всего это Закарпатье, это Ужгород, Мукачево, это уже, да, 44 год. Ну, вопрос в другом, понимаете, когда политика государства становится, ну, начинает вовсю шуровать в духе «разделяй и властвуй», ну, естественно, это возникает, когда появляются в Одессе культуртрегеры из Западной Галичины, которые учат жить, как быть правильными украинцами. Естественно, это ни к чему хорошему не ведет. А тем более у нас, когда вот вкинет вот этот градус ненависти и нетерпимости в стадо, и оно, стадо превращается в стаю, готово порвать любого, кто не согласен. И, естественно, все это, отсюда вот такие выводы, что как жить меньше. Ну, до 2014 года и Львов, и Одесса прекрасно существовали. Галичане ехали на Ну море да. в Одессу. Летом Значит, одесситы, зимой в Карпаты, и все нормально было. Никто никому не навязывал Да, свой... чат-трансляции. Сергей, вопрос. Зачем Украине вступать в ЕС, если ядро ЕС, Германия, публично отказывается от социальных благ для граждан Германии, а Зеленский уверен, что ЕС приведет к благополучию? Кто ближе к истине?
Ну, знаете, я всегда говорил о том, что у нас это сродни религиозной вере, то есть веруешь ты в европейское, вера в атлантическое будущее Украины. Если говоришь да, то ты свой парень, если нет, то ты еретик и так далее, там вражий агент. Вот. Но рационального здесь очень мало, поскольку обещая нам и европейское завтра, ну, нас по сути ну, приведут, по сути показывают европейское вчера. А итоги могут оказаться очень печальными, потому что уже и того Евросоюза в помине не будет. Да, Германия уже задумывается о отказе от социального государства. Я же вас и предыдущих говорил о том, что финансы поют романсы, несмотря на то, что это экономика номер один в Европе, но тем не менее слишком большая социальная нагрузка, деиндустриализация Германии, все это приводит к тому, что за 10 лет ситуация от экономики со 100-миллиардным профицитом все развернулась уже к четверть 25 миллиардов дефицита бюджета. Естественно, где-то начнешь резать, будешь отказываться от геополитических амбиций. Это касается и нас. Ну, а плюс еще и там проделки вроде подрыва северных потоков, думаю, не будут способствовать тому, что Германия будет активно помогать нам в приближении к ЕС. Ну, и учитывая и тоже политический приход правых к власти в Европе, а он будет в 26-27 год, то они являются откровенными евроскептиками в отношении Украины. То есть точно с хлебом солью нас там никто ждать не будет А, в ближайшую Эдгар, неделю. Эдгар Егоров. Александр, почему вековая черта украинцев прилипать к проигравшим? Чуйка, что ли, такая? Или назло старшему брату? Тогда в чем любовь к своему народу, если все время надо страдать от поражения? А как раз прилипать к проигравшим – это проблема маргинальности украинской политической элиты. То есть, то они были маргинальны по отношению к Кремлю, теперь они маргинальны по отношению к Брюсселю, к Вашингтону, к Лондону. То есть, не самостоятельность, не живут своим умом. А люди для них, естественно, это инструмент, расходный материал. И понятно, никто ж, вот, Владимир Александрович, что важнее, там, ваша дальнейшая судьба или жизни сотен тысяч украинцев? А война же еще не закончена, и будут и дальше гибнуть. И знаете, когда выходит оптимист Чмут и рассказывает о том, что там 15 или 18 человек в день погибших, ну, это, художественный свист в исполнении этого профессионального волонтера, ну, чтобы, как говорится, подпереть 30 тысяч погибших, о которых говорил Зеленский. Реальность другая. 100, иногда 200 человек в день погибших. Вот та цена войны. Наташа, вопрос. А когда Кучма стал князем Украины, почему на королевском сайте Британии, Хартии принцесс, Кучма записан князь великодержавной Украины? Честно говоря, вот в этих в британской традиции не владею этим материалом. То есть, но то, что Леонид Данилович проделал гигантскую эволюцию от того, кем он был в 93-м, в 94-м году, до того, кем он является сейчас. То есть, по сути, учитывая его зятя Виктора Пинчука, но они по-прежнему на очень многое влияют в Украине. И в том числе это касается и команды нынешнего президента. То есть их люди есть как в Верховной Раде. А что касается князь, ну, э, для меня это, честно говоря, поинтересуюсь, посмотрю. О чем не знаю, не буду говорить. Нет, понимаете, просто такое ощущение складывается. И это может правда, неправда, ну это надо проверить, поинтересоваться. Пользовательница написала. Послушайте, ну это же какой-то, ну какое-то гадство, когда люди, да, вот из красных директоров, или там со сцены, или с вулыка, пасеки, да, или, допустим, из гаража Донбасса, выбиваются наверха. И
И смотрите, вот просто ощущение же какое, когда ты пробился наверх, тебе кажется, что вот выше уже ты не можешь пробиться. Ну, вот ты первое лицо государства. Все в твоих руках, все, ты все можешь, это власть, это... Но они пытаются вскочить куда-то выше. А что выше? А выше это какой-нибудь британский титул, ну, тот, который И, могут даровать. Выше это, естественно, это какая-то, вот, не знаю, там, ну, там, почесть какая-то. От кого? От белого, блин, ну, господина. м, И ради этого ну, просто все сливают народ, продают свою там естественно, малую родину. компрадорский характер украинской политической и бизнес-элиты, то есть для которых, ну, собственно, вот это сознание второсортности, маргинальности, оно каленым железом не вытравишь. А то, что в нашей системе власти, ну, посади ангела в кресло президента, на следующий день у него вырастут рога и хвост, это совершенно очевидно. И вот эту метаморфозу я не раз наблюдал, но не только и на уровне просто то был нормальный парень, а тут уже он державный дияч. Мгм. Вот. Да, вот почему говорили о том, что огонь, вода и медные трубы. Вот испытания медными трубами, испытания властью, как правило, люди не выдерживают. Хочешь проверить человека, дай ему власть. А у нас Нет, смотрите, тут же получил власть и скурился. вопрос в другом. То есть, вот эта побрякушка, ну там же, когда там ты граф Да, какой-нибудь, или там тебе... ну, собачье сердце, помните же, Шариков, когда вот точно моя бабка была. Да. Начинают генеалогические древа изучать, там, ДНК-анализ, кто там, ну, арийская кровь, ну, у людей крыша едет на этом. Тем более, деньги есть. Почему бы там не, это, э, не попытаться хотя бы виртуально приблизить себя к сильным мира сего? А, Мидвей спрашивает. Александр, Андрей, добрый вечер. Вы знаете что-то по последним событиям, происходящим в Европе? Я думаю, что нам в России, украинцам и даже белорусам вместе стоять против них придется. Как вы думаете? Всяко может быть. И да, там кто-то из России у вас в эфире говорил о том, что если еще и российская армия усилится там, за счет человеческого ресурса Украины, ну, для Европы это, мне кажется, сейчас очень много пошло публикаций на тему того, что вот в Европе вот-вот начнется, но мне кажется, Европа абсолютно к такому повороту событий не готова. Тоже дергают, накликают лихо, дергают тигра за усы, но к большой войне Европа не готова. Она к ней была гораздо более готова, вот, те же 80-е годы, пока был Варшавский договор и НАТО находились в жестком противостоянии. Ну, если даже посмотреть, там, что был Бундесвер в там, 80-е годы и что он сейчас, это небо и земля. Ну, и сытая, комфортная, безопасная жизнь, она очень сильно расслабляет и демобилизует. Вот это произошло и с Европой. Европа. Боцман, да, Боцман спрашивает. Трамп самоустранился. А как же соглашение по недрам Украины? Обманул, получается? Тут, знаете, когда имеешь дело, как говорится, с шулерами, при любом исходе, как говорится, окажешься, ну, в дураках. Поэтому, ну, пока под сукном лежит столетнее соглашение с Британией, его не показывают. Ну, видимо, там такие вкусняшки, что не спешат. Вот, и, возможно, там как раз конфликт с тем, что обещано Трампу. Вот, как знать. Знаете, когда, как в 90-е, когда там началась большая приватизация, и куски общенародной собственности раздавались эффективным собственникам. За каждым из них маячила братва. То есть, и мерились, у кого круче покрышка. И все это зачастую, ну, вот, знаете, когда итоги подводились с помощью калькулятора для окончательных расчетов марки Калашникова. Вот. Спрашивает Надеюсь, тут не дают. давайте двумя такими философскими вопросами закончим. Вопрос первый, зачем Россия и Европа? А второй, украинцы виноваты в том, где оказались. Украинцы виноваты в том, где оказались сейчас.
Ну, два таких вопроса на финал нашей сегодняшней встречи. Ну, только вины лежит, если лежит, ну, и на украинцах, поскольку если ты в твоя картина мира во многом построена на иллюзиях, на неадекватных оценках. Ну, если ты отворачиваешься от реальности, то рано или поздно эта реальность постучит. Поэтому, но все-таки по большей части это касается вот, шкурного характера нашей политической элиты. Это на ее, целиком на ее совести, как я считаю. Вот. Что касается, там, какая-то вторая половинка вопроса. Ну, зачем России нужна Европа? Ну, во-первых, нельзя раскладывать яйца в одну корзину. Сейчас совершенно очевиден поворот России в сторону Китая. Но это порождает зависимость. А зависимость, ну, в какой-то момент, ну хорошо, сегодня с товарищем Си есть понимание. Он действительно сильная личность, поскольку в свое время, родившись мальчиком с золотой ложкой во рту, папа был членом ЦК Компартии Китая при Мао, занимал очень высокие посты, но потом попал под каток культурной революции. Юного Си Цзиньпина сослали в трудовую коммуну на перевоспитание. Жил в пещере, спал на кирпичах, ну, прошел такую хорошую жизненную школу. Вот. Но завтра придет другой, и изменится политика, и, может быть, начнут выкручивать руки. Европа, как бы там ни было, но это премиальный рынок. Это экономика, ну, 18 триллионов ВВП. Ну, совсем это было бы неразумно. Совсем бедно. И плюс это еще и технологии. На чем кто поставлял компрессоры для Газпрома? Компания Siemens. То есть очень много оборудования, которое необходимо для, в том числе, добывающих отраслей. Нефть, газ – это европейское производство. Тут такое предположение у чата. Ну, понятно, всем очень нравится нашим зрителям. Друзья, спасибо, что смотрите. Поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий, если смотрите в записи. Ну, вот в чате онлайн, когда мы с вами сейчас в эфире, 20:30, все, конечно, обсуждают князя Кучму. Это, конечно, мощно. Князь Кучма. Из глухой черниговской деревни, да. И такой очень интересный. Его папа похоронен в Новгородской области. Погиб, по-моему, в 42 году. Папа Кучма. Князь Кучма. Князя Кучмы, да. И вы знаете, тут такой момент. А может, вот в чате интересуется, а может США взять, выйти из НАТО и бросить Европу на Россию? Ну, это страшный сон для европейцев. Я еще раз подчеркиваю. Бюджет НАТО, 80% бюджета НАТО – это Соединенные Штаты Америки. А кто НАТО кормит, тот НАТО и танцует. Это страшный сон для европейцев. То есть лишиться вот этого зонтика, ну, бросить, ну, будет пересматривать отношения с Россией. Если, ну, Резко мира захотят. да, да, да. Ну, пока, во всяком случае, смотри, Мерц, выходец из Блэкрока, Макрон, любимец Ротшильдов, ну и Стармер, там тоже такой абсолютно глобалистский фрукт. Сменится, посмотрим на политический цикл 26-27 года. Может, там такие произойдут те самые тектонические изменения, и многое изменится в политике европейских стран. Ну, там Макрона скинут 10 числа. Ну, его там не сбрасывают, там правительство, но тем не менее. И тогда Ну, его зыбкое, но дальше на выборах, там, учитывая то, что рейтинги Национального фронта так на уровне 30-35%, там ну, Макрона перспективы еще те. То есть его партия проигрывает. Но во Франции умеют выигрывать выборы. правильно считать. Да, умеет правильно считать. И там, кстати, французская школа социологии, в отличие от нашей, она, ну, не просто дает рейтинги, она хорошо просчитывает конфигурации. Это вот на этих выборах вот с левыми, как благодаря левым победили правых, а потом коленом под зад. Ну, схему конфигурации очень, очень верно просчитали. Снимаю шляпу, как раз вот французская школа политической социологии, ну, не чита нашей.
за 10 тысяч баксов запрос рейтинги не продают. Ну, не знаю насчет социологии, но там телеведущие заявляют, что, слушайте, сейчас Трамп скажет ехать к Путину, Зеленскому, и тут поедет. Понимаете? Ну, вот, Мгм. Трамп Нет, ну, заставит Путина ехать, точнее, Зеленского ехать к Путину. люди вот буквально поднимают. Но есть определенный политез. Ну, не делается так вот. Сказал там, бегом, задрал штаны и побежал. Нет, этого не будет. Но что может сделать Трамп? Ну, начать отползать от этой войны, полностью разочароваться, махнуть рукой. Вот это то, что Трамп может сделать. Это наиболее вероятный сценарий. Либо включить пресс по отношению к Украине. Ну, если вдруг начнутся персональные санкции, уголовные дела. То есть, ну, еще раз подчеркиваю, да, это уже, как говорится, крайнее, поскольку дальше иметь дело с зафаршмаченными персонажами, ну, для американцев не камильфо. То есть отыграть назад уже будет невозможно. Поэтому, если уже доведут до белого коленя Трампа, тогда да. Но близки к этому, судя по выбежавшему через 20 минут Уиткофу, это где-то около того. Да, это такой серьезный сигнал. Андрей Золотарев был моим собеседником сегодня. Благодарю за время, мысли и вот третьего собеседника, который в конце тоже присоединился. Маша твоей ручкой. Друзья, всем большое спасибо за котейку лайк, да, и в принципе напишите, что думаете из всего того, что мы обсуждали сегодня. Берегите себя и друг друга. Добра и света.